Всем доброго времени суток. Сегодня у нас 8 января. И по сложившейся доброй традиции я бы хотел обратиться к своему другу э -э, Диме Зайцеву, известному по каналу Тактику Плюс. Ну, мы с ним достаточно длительное время общаемся и меняемся ножами. И, ну, чем. На прошлый Новый год я сделал ему подарок. Подарил ему микротек, микротек ультратек. Ой, в этом году вроде как бы не хотелось бы эту традицию прерывать. Конечно, к Новому году я уже не успею, но тем не менее я хочу бы подарить ему вот такой нож. Это ворон от мастерской Чебуркова из стали К-340. Думаю, те, кто понимает, ножа, знают, что это за нож. И думаю, что Димка его оценит. Димка, вот твой подарок. Всем спасибо.